очень ветреный день. Прекрасная погода, чтобы запускать воздушного змея. Мы пошли в парк поиграть. Почему бы тебе не присоединиться к нам? Просто щелкни на бирке со своим именем. И если ты впервые в стране знаний, щелкни на звездочке. Привет, меня зовут Митя. Очень приятно с тобой встретиться. Перед тем, как я представлю тебя остальным, тебе нужно будет создать бирку со своим именем, чтобы все знали, кто ты такой. Как тебя зовут? Введи свое имя, щелкая на буквах на экране. Если ты щелкнешь не на той букве, не волнуйся, просто щелкни здесь. Это сотрет букву, которую ты только что выбрал. Когда ты закончишь, щелкни на зеленой галочке. И если ты запутался, просто щелкни на мне. А теперь щелкни на картинке, чтобы поместить ее на бирку с твоим именем. Прекрасно! Вот как будет выглядеть бирка с твоим именем. Щелкни здесь, если ты хочешь выбрать другую картинку. Щелкни здесь, если ты доволен своей биркой с именем. Вот и все. В следующий раз, когда ты посетишь страну знаний, щелкни на бирке со своим именем, и ты сможешь сразу начать играть. Сегодня очень ветреный день. Прекрасная погода, чтобы запускать воздушного змея. Ты тоже можешь пойти. Привет! Держите шапки! Сегодня очень ветреный день. Прекрасная погода, чтобы запускать змея. Как у тебя дела, Полина? Я не могу заставить своего змея оторваться от земли, и я продолжаю путаться в бечевке. Тебе помочь? Все в порядке, Боря. Спасибо, скоро он полетит. Мой шарик в воздухе. Я должен держать его очень крепко, иначе он улетит. А ты не боишься, что он утянет тебя с собой в небо? Я никогда об этом не думал. Ты сможешь летать высоко среди облаков вместе с птицами, над землей и над морем. А может, даже и в космосе. Пока твой шарик не лопнет, и ты, бабах, упадешь обратно на землю. Ой, Не беспокойся, Митя. Твой шарик слишком маленький, чтобы унести тебя. А мои мыльные пузыри действительно уносят прочь ветром. Полетели. Они переливаются всеми цветами радуги. Разве они не прекрасны? почему всем так нравятся пузыри? Я не знаю, Митя, почему всем нравится пускать пузыри. Потому что можно лопнуть от удовольствия. Лопнуть. Вы поняли? Нет. Ты видел ветряную мельницу? У меня есть собственная маленькая ветряная мельничка. Ветер заставляет крылья мельницы вращаться, и жернова внутри перемалывают зерно. Из зерна получают муку, из которой пекут хлеб. И печенье. И торт. Некоторые ветряные мельницы используют энергию ветра, чтобы качать воду или вырабатывать электричество. А что делает твоя маленькая ветряная мельничка, Алиса? Она просто красивая. Ты уже хорошо здесь осмотрелся? Пощелкай вокруг. Может быть, найдешь какие-нибудь ветряные чудеса. Но будь осторожен, смотри, чтобы тебя не унесло ветром. Держи шапку. Мне немного трудно управляться с этим воздушным змеем. Если бы запускать змея было так же легко, как пользоваться буквами и словами. У меня есть для тебя игра, где ты можешь одновременно составлять слова и запускать воздушного змея. Щелкни на мне, если хочешь сыграть в мою игру со словами высоко в небе. Замечательно!
чтобы запускать воздушного змея. Но мне нужна твоя помощь в изучении некоторых новых трюков. На моем змее есть картинка. Под ней написано слово, которое соответствует этой картинке, но у него нет окончания. Мне нужно, чтобы ты помог мне найти правильное окончание слова на хвосте змея. Когда ты его найдешь, я покажу тебе трюк. На моем змее изображена марка и начало слова «ма». Чтобы закончить это слово, тебе нужно щелкнуть на окончании «рка». И тогда получится слово «марка», и теперь я могу выполнить трюк. Когда ты найдешь 6 правильных окончаний слов, я дам тебе фрагмент картинки загадки. Перед тем, как мы сможем выполнить какие-либо трюки со змеем, мне нужно знать, насколько хорошо ты разбираешься в словах. Если ты здорово разбираешься в словах, щелкни на синей кнопке. Но если ты разбираешься в словах лучше всех, щелкни на оранжевой кнопке. Ну хорошо, пошли посмотрим, что там на змее. Койка. Какое из окончаний на хвосте у воздушного змея заканчивает это слово? Правильно, ты составил слово койка. А теперь я могу выполнить супер трюк. Смотри, на змее кое-что поменялось. Жираф. Ты можешь щелкнуть на правильном окончании слова на хвосте у змея? Прекрасно! Это слово жираф. Смотри, как я выполняю замечательный трюк со змеем. На моем змее что-то новое. Качели. Щелкни на нужном окончании, чтобы закончить это слово. Замечательно! Ты составил слово качели. Смотри, как я выполняю замечательный трюк со змеем. Это легко, не так ли? Попускаем змея с ветерком. На змее что-то новое. Горб. Щелкни на нужном окончании, чтобы закончить это слово. Это слово горб. А теперь я могу выполнить супер трюк. На змее что-то новое. Гонг. Ты можешь щелкнуть на правильном окончании слова на хвосте у змея? Ты составил слово гонг. А теперь я могу выполнить супер трюк. Смотри, на змее кое-что поменялось. Песня. Какое из окончаний на хвосте у воздушного змея заканчивает это слово? Это слово песня. Смотри, как я выполняю замечательный трюк со змеем. Замечательно! Ты нашел все нужные окончания слов. За такие замечательные успехи ты заслужил фрагмент картинки загадки. Ты хочешь снова помочь мне запускать змея? Щелкни на мне, чтобы сыграть еще раз, или щелкни на кнопке с домиком, чтобы вернуться к остальным. Замечательно! Давай займемся веселыми трюками со змеем. Перед тем, как мы сможем выполнить какие-либо трюки со змеем, мне нужно знать, насколько хорошо ты разбираешься в словах. Если ты здорово разбираешься в словах, щелкни на синей кнопке. Но если ты разбираешься в словах лучше всех, щелкни на оранжевой кнопке. Ну хорошо, пошли посмотрим, что там на змее. Гонг. Ты можешь щелкнуть на правильном окончании слова на хвосте у змея? Молодец! Это слово гонг. Смотри, как я выполняю замечательный трюк со змеем. На моем змее что-то новое. Койка. Какое из окончаний на хвосте у воздушного змея заканчивает это слово?
Правильно, ты составил слово «койка». А теперь я могу выполнить супертрюк. На змее что-то новое. Марка. Щелкни на нужном окончании, чтобы закончить это слово. Прекрасно! Ты составил слово «марка». Смотри, как я выполняю замечательный трюк со змеем. Ты должен быть очень внимателен, когда запускаешь змея. Не приближайся к опасным электрическим проводам или столбам линий электропередачи. Смотри, на змее кое-что поменялось. Жираф. Щелкни на нужном окончании, чтобы закончить это слово. Это слово «жираф». А теперь я могу выполнить супертрюк. На моем змее что-то новое. Лагерь. Ты можешь щелкнуть на правильном окончании слова на хвосте у змея? Ты составил слово «лагерь». Смотри, как я выполняю замечательный трюк со змеем. На моем змее что-то новое. Доска. Какое из окончаний на хвосте у воздушного змея заканчивает это слово? Это слово доска. А теперь я могу выполнить супертрюк. Замечательно! Ты нашел все нужные окончания слов. Ты так замечательно находишь окончания слов. Ты заслужил особую награду. Ты можешь распечатать этих воздушных змеев и украсить ими окна. Щелкни на кнопке печати, если хочешь распечатать воздушных змеев. Или щелкни на любом другом месте, чтобы продолжить. Ты хочешь снова помочь мне запускать змея? Щелкни на мне, чтобы сыграть еще раз, или щелкни на кнопке с домиком, чтобы вернуться к остальным. Тебя приветствует картинка-загадка «Сложи кусочки и найди отгадку». Смотри, у тебя есть фрагмент картинки-загадки, который можно поместить на место. Определи, где должен находиться этот жаркий песчаный фрагмент, а затем перетащи его на место. Идеально подходит. А теперь посмотрим, сможешь ли ты найти еще один раскаленный как печка фрагмент картинки-загадки. Осталось найти еще 3 фрагмента картинки-загадки. Привет! Смотри, смотри! Мой змей поднялся в воздух! Молодец, Полина! Ты можешь заставить своего змея делать какие-нибудь пируэты или необычные движения? Не все сразу, Митя. О, видите этот самолет? Будь осторожна, Полина. Не давай своему змею взлетать слишком высоко. Самолет может запутаться в нем. Боря, я не думаю, что у моего змея настолько длинная бечевка, чтобы взлететь так высоко. Боря, что ты делаешь? Я дую на эти одуванчики.
Посмотрите на этих крошечных эльфов, уносимых ветром. Моя мама говорила мне, что если поймать одного из них в воздухе, можно загадать желание, а затем отпустить его. А я слышу, что по одуванчикам можно определять время. Но как это сделать? Нужно считать, сколько раз ты дуешь, чтобы сдуть все семена одуванчика. Боря, а о чем ты думаешь, когда дуешь на одуванчик? Я думаю о том, какие изобретательные эти семена. У них есть свои маленькие парашютики, которые уносят их по ветру. Ой, смотрите, еще кое-что унесло ветром. Интересно, чья это шляпа? Ого, она летит слишком быстро, чтобы ее поймать. Не поймаешь свою шляпу, так поймаешь насморк. Это ведь была не твоя шляпа, правда? В ветреный день нужно быть осторожным и покрепче держать свои вещи, чтобы их не унесло ветром. Ты уже играл какой-нибудь из наших игр? Пощелкай вокруг, посмотри, что ты сможешь найти. Говорит командир экипажа. Мы готовы вылететь вместе на игру. Пристегните ремни. Привет! У меня есть несколько самолетов и вертолетов, которые хочу тебе показать. Мы можем использовать их для измерительной игры. Если ты правильно решишь 8 задачек на измерении, я дам тебе фрагмент картинки загадки. Прежде всего, мне нужно знать, насколько хорошо ты разбираешься в измерениях. Если ты хорошо разбираешься в измерениях, щелкни на синие кнопки. Но если ты мега-классный специалист по измерениям, щелкни на оранжевые кнопки. Прекрасно. Давай я покажу тебе, как играть. Смотри, этот самолет приземлился на флаг 12 километров. Значит, он пролетел 12 километров. А вот летит вертолет. Он пролетел 17 километров. Насколько дальше самолета пролетел вертолет? 17 отнять 12 выйдет 5. Значит, вертолет пролетел на 5 километров дальше, чем самолет. Щелкни на кнопке с ответом 5 километров. Точно! Молодец! Это все, что тебе надо делать. Давай сделаем еще несколько летных измерений. Начинаем полеты. Синий вертолет взлетел. Он летел 18 километров. В воздухе синий самолет. Насколько дальше вертолета пролетел самолет? Давай решим эту задачку вместе. 20 километров. Отнять 18 километров. Выйдет 2 километра. Щелкни на правильном ответе, выбрав его из этих чисел. Ты прав. 20 километров. Отнять 18 километров. Выйдет 2 километра. Летит красный самолет. Он летел 17 километров. Следующим летит красный вертолет. Насколько дальше самолета пролетел вертолет?
Щелкни на ответе. Прекрасный ответ. 19 километров. Отнять 17 километров. Выйдет 2 километра. Синий вертолет взлетел. Он пролетел 23 километра. Мы видим красный самолет. Насколько дальше вертолета пролетел самолет? Щелкни на правильном ответе. Совершенно верно. 29 километров. Отнять 23 километра. Выйдет 6 километров. Синий вертолет взлетел. Он летел 10 километров. В воздухе синий самолет. Насколько дальше вертолета пролетел самолет? Щелкни на правильном ответе. Ты прав. 12 километров. Отнять 10 километров. Выйдет 2 километра. Мы с Борей иногда ходим в парк, чтобы устроить гонки наших игрушечных самолетиков. Вот летит красный вертолет. Он приземлился, пролетев 12 километров. Мы видим красный самолет. Насколько дальше вертолета пролетел самолет? Щелкни на ответе. Прекрасный ответ. 14 километров. Отнять 12 километров. Выйдет 2 километра. Синий вертолет взлетел. Он летел 16 километров. Следующим летит красный вертолет. Насколько дальше синего вертолета пролетел красный? Щелкни на ответе. Ты прав. 18 километров. Отнять 16 километров. Выйдет 2 километра. Вот летит синий самолет. Он приземлился, пролетев 14 километров. Следующим летит красный вертолет. Насколько дальше самолета пролетел вертолет? Щелкни на ответе. Ты прав. 17 километров. Отнять 14 километров. Выйдет 3 километра. Синий вертолет взлетел. Он летел 16 километров. В воздухе синий самолет. Насколько дальше вертолета пролетел самолет? Щелкни на правильном ответе. Прекрасно. 19 километров. Отнять 16 километров. Выйдет 3 километра. Молодец. Ты решил 8 удивительных задачек на измерении. Ты, несомненно, достиг больших успехов и заслужил фрагмент картинки загадки. И если ты хочешь еще поиграть в полеты, щелкни на одном из флагов или щелкни на кнопке с домиком, чтобы вернуться к остальным. Посмотрим еще на несколько самолетов. Прежде всего, мне нужно знать, насколько хорошо ты разбираешься в измерениях. Если ты хорошо разбираешься в измерениях, щелкни на синие кнопки. Но если ты мега-классный специалист по измерениям, щелкни на оранжевые кнопки. Вот летит красный вертолет. Он приземлился, пролетев 19 километров. В воздухе синий самолет. Насколько дальше вертолета пролетел самолет? Давай решим эту задачку вместе. 21 километр. Отнять 19 километров. Выйдет 2 километра. Щелкни на ответе. Ты прав. 21 километр. Отнять 19 километров. Выйдет 2 километра. Вот летит синий самолет. Он летел 20 километров.
Следующим летит красный вертолет. Насколько дальше самолета пролетел вертолет? Щелкни на ответе. Прекрасно! 22 километра. Отнять 20 километров. Выйдет 2 километра. Синий вертолет взлетел. Он приземлился, пролетев 20 километров. В воздухе синий самолет. Насколько дальше вертолета пролетел самолет? Щелкни на ответе. Прекрасно! 22 километра. Отнять 20 километров. Выйдет 2 километра. Летит красный самолет. Он пролетел 16 километров. Следующим летит красный вертолет. Насколько дальше самолета пролетел вертолет? Щелкни на правильном ответе, выбрав его из этих чисел. Прекрасный ответ. 19 километров. Отнять 16 километров. Выйдет 3 километра. Кто быстрее? Самолет или черепаха? Конечно, черепаха. Если самолет стоит, она ползет. Вот летит синий самолет. Он летел 11 километров. Мы видим красный самолет. Насколько дальше синего самолета пролетел красный? Щелкни на правильном ответе. Совершенно верно. 13 километров. Отнять 11 километров. Выйдет 2 километра. Вот летит красный вертолет. Он приземлился, пролетев 19 километров. А теперь синий вертолет. Насколько дальше красного вертолета пролетел синий? Щелкни на правильном ответе. Прекрасно! 21 километр. Отнять 19 километров. Выйдет 2 километра. Синий вертолет взлетел. Он приземлился, пролетев 20 километров. В воздухе синий самолет. Насколько дальше вертолета пролетел самолет? Щелкни на правильном ответе, выбрав его из этих чисел. Прекрасный ответ. 23 километра. Отнять 20 километров. Выйдет 3 километра. Вот летит синий самолет. Он приземлился, пролетев 16 километров. Следующим летит красный вертолет. Насколько дальше самолета пролетел вертолет? Щелкни на правильном ответе, выбрав его из этих чисел. Совершенно верно. 21 километр. Отнять 16 километров. Выйдет 5 километров. Молодец! Ты решил 8 удивительных задачек на измерении. Ты так замечательно решаешь задачки на измерении, что я приготовил для тебя еще несколько, которые ты можешь распечатать и решить. Щелкни на кнопке печати, если хочешь распечатать эти задачки. Или щелкни на картинке, чтобы продолжить. И если ты хочешь еще поиграть в полеты, щелкни на одном из флагов. Или щелкни на кнопке с домиком, чтобы вернуться к остальным. Привет! Это палящая картинка-загадка. Так что доставай панамку. Смотри, у тебя есть фрагмент картинки-загадки, который можно поместить на место. Определи, где должен находиться этот жаркий песчаный фрагмент, а затем перетащи его на место. Правильно. А теперь посмотрим, сможешь ли ты найти еще один раскаленный как печка фрагмент картинки-загадки. Осталось найти еще 2 фрагмента картинки-загадки. Привет еще раз. День по-прежнему очень ветреный. Мои пузыри разнесло повсюду.
Моя ветряная мельничка вращается очень быстро. Мой воздушный змей высоко в небе. Смотрите! Класс! А мой воздушный шарик по-прежнему. Ой. О нет, я отпустил свой шарик, и его унесло ветром. Я не смогу его поймать, он поднялся слишком высоко. Прощай, шарик. Не расстраивайся, Мити. Ты можешь купить новый шарик. Интересно, где твой шарик приземлится? Очень-очень далеко. Может быть, какой-нибудь мальчик на другом конце света найдет его и будет с ним играть. Было бы здорово. Надо было привязать к нему записку. Какую? Я бы написал: «Привет, меня зовут Митя, я живу в стране знаний. Мне очень нравилось играть с этим шариком. Надеюсь, тебе тоже понравится, Митя». Может быть, ты найдешь Митин шарик? А даже если не найдешь, есть много игр, в которые ты можешь сыграть. Просто щелкни на нас, чтобы сыграть в наши игры, или щелкни на любом другом месте, чтобы обнаружить восхитительные сюрпризы. Уверена, что птицам сегодня лучше остаться на своих насиженных местах. Куда они летят? Ветер может быть очень полезным. Ветер вращает крылья больших ветряных мельниц, чтобы смолоть зерно и получить муку. Ветер также гонит парусники по морям, а семена по воздуху. В моей игре я буду использовать силу ветра, чтобы играть различные мелодии на наборе трубок. Щелкни на мне, чтобы сыграть мою музыкальную игру. Время настраивать инструмент. Привет, ты хочешь помочь мне в моих музыкальных упражнениях? Это огромный набор духовых труб, при помощи которых можно играть мелодии. Ты создаешь мелодии с помощью труб, пропуская через них воздух. Трубы разной длины издают разные звуки. Длинные трубы дают низкие ноты, вроде этой. Короткие трубы дают высокие ноты, вроде этой. Но ты можешь растягивать и сжимать эти трубы, чтобы они издавали разные звуки. Каждая труба может давать 3 разных ноты. Например,
В моей игре ты сначала слушаешь ноты, которые издают трубы, затем я играю тебе новую ноту. Ты должен вести мышкой по трубе и щелкнуть, когда труба издаст нужную ноту. Когда ты найдешь 5 нот, о которых я тебя попрошу, я сыграю тебе небольшую мелодию, которую сама сочинила, и награжу тебя фрагментом картинки-загадки. Давай начнем с самой длинной трубы. Измени длину этой трубы так, чтобы она играла эту ноту. Ты должен вести мышкой по трубе и щелкнуть, когда труба издаст нужную ноту. Измени длину этой трубы так, чтобы она играла эту ноту. Ты должен вести мышкой по трубе и щелкнуть, когда труба издаст нужную ноту. В этой игре тебе нужно будет растягивать или сжимать набор труб так, чтобы каждая труба играла ноту, которую ты услышишь. Давай сыграем на трубах. Привет еще раз. Ты готова еще немного развлечься с моим набором духовых труб? Если ты не знаешь, как играть мою игру с трубами, щелкни на кнопке помощи. Или щелкни на мне, чтобы начать прямо сейчас. Давай начнем с самой длинной трубы. Измени длину этой трубы так, чтобы она играла эту ноту. Ты должен вести мышкой по трубе и щелкнуть, когда труба издаст нужную ноту. Измени длину этой трубы так, чтобы она играла эту ноту. Ты должен вести... Пришло время учиться летать. Привет! Сегодня мы в аэропорту для животных, чтобы выяснить, какие животные могут летать, а какие предпочитают твердо стоять ногами на земле. Ты увидишь на взлетной полосе 3 различных животных. Выбери из них то, которое, по-твоему, хорошо умеет летать. Когда ты выберешь 6 замечательных летунов, я дам тебе фрагмент картинки-загадки. Вот первая группа животных, которые ожидают разрешения на взлет. Это аист, это сверчок, это свинья. Щелкни на том животном, которое, по-твоему, может летать. Извини, я не могу летать. Хотя у сверчков есть крылья, они пользуются ими только для пения. Крылья сверчков, когда те трут ими друг от дружку, издают стрекот. Мелодии сверчков можно услышать только в теплую погоду,
Когда холодает, сверчки замолкают. Попробуй другое животное. Правильно, это аист. Аисты часто живут группами. И когда они все вместе щелкают клювами, шум можно услышать очень далеко. Что за пернатые фанфары? Взлет разрешаю. А вот и еще одна группа животных, ожидающих разрешения на взлет. Это рыба-попугай. Это свинья. Это кукушка-подорожник. Щелкни на том животном, которое, по-твоему, может летать. Правильно, это кукушка-подорожник. Кукушка-подорожник бегает быстрее всех летающих птиц. Она может летать, но предпочитает очень быстро бежать по земле. Она может делать до 12 шагов в секунду. Ты можешь себе представить, что бежишь так быстро? Готовы? На взлет. Вот еще одна группа животных. Это пчела, это свинья, это сверчок. Щелкни на том животном, которое, по-твоему, может летать. Правильный выбор. Это пчела. Трудолюбивая пчела облетает множество цветов, собирая пыльцу, которую она складывает в крохотные сумочки на ногах, которые называются корзинками. Пчелы могут летать вперед, боком и даже задом наперед. Ну и жизнь. Полоса свободна для взлета. Смотри, еще несколько животных ожидают разрешения на взлет. Это свинья, это эму, это сова. Щелкни на том животном, которое, по-твоему, может летать. О, это не я. Крылья этой странной на вид птицы скрыты под толстым слоем перьев. Однако эму не используют крылья для полета. В жару они разводят их в стороны от тела, чтобы было прохладнее. Попробуй другое животное. Это сова. У совы очень мягкие перья на крыльях и даже на лапках. С таким оперением сова летает почти бесшумно. Взлет разрешаю. Вот еще одна группа животных. Это утка, это эму, это свинья. Щелкни на том животном, которое, по-твоему, может летать. Это утка. Утки могут летать, но их скорее можно увидеть плавающими по воде или ковыляющими по суше. Ты когда-нибудь ходил в парк кормить уток? Готовы? На взлет. Вот несколько животных на взлетной полосе аэропорта. Щелкни на том, которое, по-твоему, умеет летать. Это гусеница, это эму, это курица. Щелкни на том животном, которое, по-твоему, может летать. Извини, я не могу летать. Пока что. Гусеница – это маленькие ползающие существа, которые не могут летать. Но впоследствии, превратившись в бабочек, смогут. Попробуй другое животное. Это курица. Куры могут летать на небольшие расстояния, но предпочитают оставаться на земле и клевать пищу. Полоса свободна для взлета. Здорово! Ты нашел 6 фантастических летунов. Молодец! Ты заслужил фрагмент картинки загадки. Ты бы хотел встретиться еще с несколькими удивительными созданиями в аэропорту для животных? Щелкни на диспетчерской вышке, если хочешь сыграть еще раз, или щелкни на кнопки с домиком, чтобы вернуться к остальным. Прекрасно! Давай посмотрим еще на нескольких летунов. Вот первая группа животных, которые ожидают разрешения на взлет. Это сверчок, это курица, это рыба-попугай. Щелкни на том животном, которое, по-твоему, может летать. Я не летучая рыба. Рыба-попугай названа так, потому что имеет зубы, которые выглядят как клюв попугая. Вот уж действительно ни рыба, ни мясо. Выбери другое животное. Точно, это курица. Куры могут летать на небольшие расстояния,
но предпочитают оставаться на земле и клевать пищу. Взлет разрешаю. А вот и еще одна группа животных, ожидающих разрешения на взлет. Это пингвин, это рыба-попугай, это божья коровка. Щелкни на том животном, которое, по-твоему, может летать. Извини, я не могу летать. Пингвин использует крылья для плавания, когда ныряет за пищей. Находясь на земле, пингвины иногда ложатся на брюхо и скользят по поверхности, чтобы быстро передвигаться по ледяным склонам. Выбери другое животное. Правильно, это божья коровка. Божьи коровки прячут свои крылья под жесткими ярко окрашенными надкрыльями. Это не ты поставил фломастером точки на них? Готовы? На взлет. Вот еще одна группа животных. Это пингвин, это павлин, это эму. Щелкни на том животном, которое, по-твоему, может летать. Точно, это павлин. У павлина великолепный хвост. Он состоит из более 200 длинных перьев. Когда хвост раскрыт, он напоминает огромный красочный веер. Такая красота просто не веерится. Полоса свободна для взлета. Смотри, еще несколько животных ожидают разрешения на взлет. Это эму, это рыба-попугай, это попугай. Щелкни на том животном, которое, по-твоему, может летать. Это попугай. Большинство попугаев летает лишь на короткие расстояния. Эти птицы слишком тяжелые для полета и поэтому быстро устают. Однако они любят вскарабкиваться вверх по деревьям, хватаясь за ветки когтями и клювом. Взлет разрешаю. Смотри, еще несколько животных ожидают разрешения на взлет. Это гусеница, это сова, это пингвин. Щелкни на том животном, которое, по-твоему, может летать. Это сова. У совы очень мягкие перья на крыльях и даже на лапках. С таким оперением сова летает почти бесшумно. Готовы? На взлет. Вот несколько животных на взлетной полосе аэропорта. Щелкни на том, которое, по-твоему, умеет летать. Это пеликан, это эму, это гусеница. Щелкни на том животном, которое, по-твоему, может летать. Это пеликан. На нижней стороне клюва у пеликана есть мешок для рыбы. Однако он никогда не летает с полным мешком рыбы, потому что при этом пеликан слишком тяжелый, чтобы взлететь. Полоса свободна для взлета. Здорово! Ты нашел 6 фантастических летунов. За такую прекрасную игру ты заслужил картинку для распечатки. Вот удостоверение, которое подтверждает, что ты самый лучший из авиадиспетчеров для животных. Щелкни на кнопке печати, чтобы распечатать свое замечательное удостоверение, или щелкни на картинке, чтобы продолжить. Ты бы хотел встретиться еще с несколькими удивительными созданиями в аэропорту для животных? Щелкни на диспетчерской вышке, если хочешь сыграть еще раз, или щелкни на кнопке с домиком, чтобы вернуться к остальным. Добро пожаловать в пыльную пустыню картинки-загадки. Смотри, у тебя есть фрагмент картинки-загадки, который можно поместить на место. Определи, где должен находиться этот жаркий песчаный фрагмент, а затем перетащи его на место. Идеально подходит. А теперь посмотрим, сможешь ли ты найти еще один раскаленный как печка фрагмент картинки-загадки. Осталось найти всего один фрагмент картинки-загадки. Скорей возвращайся к остальным и щелкни на Алисе. Время настраивать инструмент. Привет еще раз. Ты готов еще немного развлечься с моим набором духовых труб? Если ты не знаешь, как играть в мою игру с трубами, щелкни на кнопке помощи. Или щелкни на мне, чтобы начать прямо сейчас. Давай начнем с самой длинной трубы.
Ты можешь сделать так, чтобы эта труба играла эту ноту. Ты должен вести мышкой по трубе и щелкнуть, когда труба издаст нужную ноту. Это не та нота, которая мне нужна. Эта нота слишком высокая. Тебе нужно удлинить трубу, чтобы она играла эту ноту. Тяжело, правда? Помочь тебе с этой нотой? Тебе нужно было удлинить трубу, чтобы она играла эту ноту. Приготовься к еще одной. Ты можешь сделать так, чтобы эта труба играла эту ноту. Ты должен вести мышкой по трубе и щелкнуть, когда труба издаст нужную ноту. Верно. А теперь еще одна труба. Измени длину этой трубы так, чтобы она играла эту ноту. Прекрасная мелодия. Для того, чтобы играть на этих трубах, нужно быть очень большим. Послушай еще одну ноту. Сделай так, чтобы эта труба играла эту новую ноту. А теперь еще одна труба. Ты можешь сделать так, чтобы эта труба играла эту ноту. Невероятно! Ты нашел все 5 нот. За то, что ты такой музыкальный, я приготовила для тебя приз. Ты знаешь этот звук? Это звук твоего фрагмента картинки-загадки. А теперь сюрприз. За то, что ты знаешь все ноты, я приготовила для тебя специальную мелодию для исполнения на трубах. Ты бы хотел сыграть на моих трубах еще раз? Щелкни на мне, если хочешь сыграть еще раз. Или щелкни на кнопки с домиком, чтобы вернуться к остальным. Привет еще раз. Это жаркая, как из печи, картинка-загадка. Смотри, у тебя есть фрагмент картинки-загадки, который можно поместить на место. Определи, где должен находиться этот жаркий песчаный фрагмент, а затем перетащи его на место. Правильно, замечательно. Эта часть картинки-загадки закончена. Теперь настало время посмотреть вокруг. Попробуй пощелкать на пустыне и посмотреть, что произойдет. Не забывай, что в следующем выпуске «Страны знаний» нужно будет найти еще 4 фрагмента. Как дела, компаньоны? Я ковбой Боря. Йохо! У меня есть несколько прыгающих бобов. Мне нужно заарканить один к ужину. Это мой конь Голди. Он всегда готов отправиться со мной в пустыню. Давай, Голди! Ох-ох-ох. Похоже, сегодня в пустыне плохая погода. Наверное, лучше я останусь здесь и заарканю к ужину несколько сосисок. Почему бы тебе не пощелкать на пустыне и не посмотреть, что случится? Увидимся позже, ковбои! Йоху!
Добро пожаловать на веселую станцию. Мы забрались в кроличью нору, чтобы встретиться с этими суетливыми кроликами. Они собирают к ужину морковку, которую зарыли глубоко в землю. Но из-за всей этой суеты они так устают. Ты можешь остановить этих голодных прыгунов, чтобы они не переутомились до начала ужина? Кролики будут бежать по норе от туннеля к туннелю в поисках морковки к ужину. Тебе нужно щелкать на кроликах, чтобы помочь им пару секунд отдохнуть. Вот так. Когда ты остановишь шустрого кролика, то получишь кусочек морковки. Но если ты достаточно быстр, чтобы заставить отдыхать 3 кроликов одновременно, ты получишь 2 дополнительных кусочка морковки. А если ты сможешь поймать одного из особо шустрых белых кроликов, то получишь 3 дополнительных кусочка морковки. У тебя есть время, указанное на часах, чтобы получить как можно больше кусочков морковки и помочь кроликам хорошо поужинать. Лучший результат Мити – 2,5 морковки. Ты сможешь его переиграть? Ну хорошо. Начинаем останавливать кроликов. Время истекло. Ты побил Борин рекорд. Ты хочешь еще разок погоняться за кроликами? Щелкни на туннелях, если хочешь сыграть еще раз. Или щелкни на кнопке с домиком, чтобы вернуться к ребятам. Ты точно хочешь выйти из страны знаний? Щелкни зеленую кнопку, чтобы закончить игру. Щелкни красную кнопку, чтобы продолжить игру.